Вот, блядь. Привет автосервису. О. Ох, блядь. Что ты делаешь? Да он постоянно ее тут так ставит. Что, ты хочешь отрезать ее просто? А? Ты хочешь отрезать ее просто? Как мне еще заехать? Ну да, по-другому не так. Дядя психанул. Порвал как тузик тазик. Вот так паркуются у нас Бескудниково, блядь.